Мы проанализировали, за три года мы получили 0 гривен, 0. то есть все ремонты, оборудование, дополнительное финансирование на заработную плату, содержание всех лечебных учреждений, независимо от формы собственной, ложилось на плечи города. На сегодняшний момент все широкопрофильные лечебные учреждения, они перешли в собственность города. Это такие больницы, как первая, вторая, четвертая, восьмая стоматологические поликлиники, перинатальный центр. В проекте реконструкция, капитальный ремонт и оборудование инфекционной больницы, которая является единственной больницей, обеспечивающей инфекционную безопасность в городе. Мы проанализировали за три года, мы получили 0 гривен. 0. То есть все ремонты, оборудование, дополнительное финансирование на заработную плату, содержание всех лечебных учреждений, независимо от формы собственного, ложилось на плечи города. На сегодняшний момент все широкопрофильные лечебные учреждения, они перешли в собственную боль. Это такие больницы, как первая, вторая, четвертая, восьмая, стоматологические поликлиники, перинатальный центр. Инфекционные больницы, которая является единственной больницей, обеспечивающей инфекционную безопасность в городе.